Сформировать повестку дня предстоящего заседания общественного совета, подготовить необходимые проекты решений – вот такая задача стоит перед членами правления. Но это еще не все. Относительно недавно активисты, проанализировав отчет о работе КП «Керман Туринвест» за 9 месяцев и по словам Екатерины Пантелеевой, выявили немало нарушений. В ходе проверки на основании данных нам документов выявилось следующее. Во-первых, отсутствует, ну, самое первое, что КВЭД не соответствует деятельности нашего КП Акерман Туринвест. Основной деятельности не соответствует. 46-19 это оптовая торговля широким ассортиментом. Завидно, значит, бесплатный, бесплатного запуска через Минюст мы выявили такую интересную информацию. Помимо того, значит, у него там было еще два КВЭДа записанные. Но самое интересное это то, что директором и, и подписантом Акермантур Туринвест является Пухкан только с 25.02.14 года по 31.12.14 года. Извините, а кто сейчас директор? Члены совета намерены просить городские власти передать полномочия взымания арендной платы с мафов от КП Акермантур Туринвест управлению коммунальной собственности. Кроме этого, общественники надеются добиться от мэра принятия решения, которое, по их мнению, будет верным. А именно... Видите, сторона не спасает директора КП «Кармонтарный Веспукан». За недбалью щодо виконання своїх службових обов'язків, відповідно, контролю за виконанням фінансового плану КП «Керман Торінвеста», клопотати перед міським головою, відстранити начальника управління економічного розвитку «Коваль», провести перевірку надо будет да, дополнить, Виктор, КП. здесь, да, КП, с включением членов Громадской Рады, соответственно, э, да, да, до... до наших при роботі групи пункт, отдельним пунктом да, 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 відповідно до нашого нашої повітря то Тобто інформація робочої групи Да, не палі щодо да, безпосередньо даже... своїх службових обов'язків відносно контролю за виконанням фінансово господарської діяльності в цілому по КП Керманторнівестав. Відмови проведення перевірки клопотати перед міським головою, відповід відстановити від... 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 відповідального за виконання рішення виконавчого комітету фінансового плану КП Кермантор Інвестор. Він відповідальний за виконання фінансового плану власне Рішення я так розумію. рішення із рішення сполковому першого заступника міського голови Кесарчука. После обсуждения этого вопроса рассмотрели изменения кодексу чистоты и традиционно поговорили об этике поведения членов общественного совета. За порушение положения регламенту та проведение численного складу зельно громадской рады. Тут громадская рады зельно Вот так тут необходимо впереди громадской рады. При это рады. Выключили здесь складу громадской рады Саренкового. Также на предстоящем заседании общественного совета, которое состоится 17 ноября, будут рассматривать вопрос, касающийся дальнейшей судьбы причала номер один в Акермане. Его будущем в последнее время интересуется все большее количество людей и организаций. Комитет по законности просит срочно рассмотреть вопрос о передаче первого причала на Утрымене, на благоустрий. У них есть в штатном расписании охранники, они смогут навести там порядок, у них есть техника. А в дальнейшем уже подготовить эту территорию для инвестиционного проекта, который в дальнейшем будет уже на эту землю заключать договора управления коммунальной властностью. Кто за данный проект Все, есть. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.